Очень много поколений наших советских людей воспитано на детских стихах Агнии Барто. Там много разных изданий было. Вот я просто хочу прочитать несколько стишков, которые любой человек наш, он помнит, сразу может подхватить. И, собственно, я прочитаю несколько стишков. Чем мне нравятся вот эти стихи Агнии Барто, что они очень человечные, добрые, простые, понятные, даже детям, которые только-только начинают разговаривать. Бычок. Идет бычок, качается, вздыхает на ходу. Ох, доска кончается, сейчас я упаду. Стихи очень короткие, красивые. Во многих стихах просто-напросто говорится простыми словами о таких ценностях, которые люди постоянно думают. Лошадка. Я люблю свою лошадку. Причешу ей шерстку гладко. Гребешком приглажу хвостик и верхом поеду в гости. То есть добрые, хорошие стишки. Мячик. Я могу даже не читать. Наша Таня громко плачет. Уронила в речку мячик. Тише, Танечка, не плачь, не утонет в речке мяч. Чем хороши такие стихи? Можно поставить любое имя, и также будет звучать, например, наша Оля громко плачет, уронила в речку мячик. Тише, Танечка, не плачь, не утонет в речке мяч. Также можно поставить имя мальчика и также говорит, наш Мишаня громко плачет, уронил он в речку мячик. Тише, Мишенька, не плачь, не утонет в речке мяч. То есть просто стихи, и вот этот стишок просто универсальный. Для чего я это рассказываю? Что многие могут, молодые поколения сейчас, об этих стихах, об Агнии Барто просто, не знать, не слышать. Сейчас много другого, чего интересного возможно. Но вот эти стихи, они очень человечные, очень, очень хорошие. Вот, например, о погремушках. Как большой сидит Андрюшка на ковре перед крыльцом. У него в руках игрушка, погремушка с бубенцом. Мальчик смотрит, что за чудо? Мальчик очень удивлен. Не поймет он, но откуда раздается этот звон? Очень много стишков. Мой пес. Вот про животных очень много у нее стихов. И они все тоже очень приятные, хорошие стихи. Мой пес. Мой пес простудился и стал безголосым. Котенок шмыгнул у него под носом, а бедный больной даже тяпнуть не мог, вот до чего тяжело занемог. Так, фонарик, зайка Петрине. Вот тут уже некоторые стихи для более взрослых. Дело было в январе. Это те дети, которые уже знают, что такое Новый год. Дело было в январе, стояла елка на горе, а возле этой елки бродили злые волки. Вот как-то раз ночной порой, когда в лесу так тихо, встречает волка под горой зайчата и зайчиха. Кому охота в Новый год попасться в лапы волку? Зайчата бросились вперед и прыгнули на елку. Они прижали ушки, повисли как игрушки. 10 маленьких зайчат висят на елке и молчат. Обманули волка. Дело было в январе, подумал он, что на горе украшенная елка. Вот очень, очень хорошее стихотворение. Воспитывает такую доброту. Не одна. Мы ели, мы не пили, бабу снежную лепили. Снег февральский слабый-слабый мялся под рукой. Но как раз за снежной бабы нужен нам такой. Нам работать было жарко, будто нет зимы. Будто взял февралю-марта теплый день займы. Улыбаясь, как живая, в парке в тишине встала баба снеговая в белом зипуне. Но темнеет, вот досада, гаснет свет зари. По домам ребятам надо, что ни говори. Вдруг нахмурилась Наталка. Ей всего 5 лет. Говорит, мне бабу жалко, что ж ей тут стоять. Скоро стихнет звон трамвая и зайдет луна. Будет баба снеговая под луной одна. Мы столпились возле бабы, думали, как быть. Нам подружку ей хотя бы нужно раздобыть. Мы не ели, мы не пили, бабу новую лепили. Скоро стихнет звон трамвая и зайдет луна. Наша баба снеговая будет не одна. Друзья-подружки.
Вот и, наверное, последнее стихотворение, которое хочу почитать, оно очень доброе, воспитывает. Уехали. Щенка кормили молоком, чтоб он здоровым рос. Вставали ночью и тайком, к нему бежали босиком. Ему пощупать нос. Учили мальчики щенка возиться с ним в саду, и он, расстроенный слегка, шагал на поводу. Он на чужих ворчать привык, совсем как взрослый пес. И вдруг приехал грузовик и всех ребят увез. Он ждал, когда начнут игру, когда зажгут костер. Привык он к яркому костру, к тому, что рано поутру труба зовет на сбор, и лаял он до хрипоты на темные кусты. Он был один в саду пустом, он на террасу лег и целый день лежал пластом. Он не хотел махать хвостом, а он даже и есть не мог. Ребята вспомнили о нем, вернулись с полпути. Они войти хотели в дом, но он не дал войти. Он им навстречу, на крыльцо, он всех подряд лизал в лицо. Его ласкали малыши, и лаял он от всей души. Ну вот, стихов на самом деле очень много, я просто некоторые прочитал, которые очень хорошие. Молодым папам, мамам, бабушкам, дедушкам. Хотел напомнить, что есть такая поэтесса советская и с хорошими стихами. Если кому-то понравилось, буду еще читать как небольшое такое, включить можно и дать малышам послушать, если сами ленивы. Всего доброго, всем пока.